Ветер южных морей. Или новая история капитана Немо. Это психоделический мир. Да, какой? Антинепафосно, антибезлично. Героям. Не будет войны. Все грызут. Останется ВДНХ. И если сделать вопрос, зачем? Лишь чего? Я хотела смешно продолжать. Снова попала в ритм. В императиве. Без слова. Мужском роде. Оно. Никого. Ветер южных морей. Нежный лак для ногтей, жемчуг южных морей. А когда на рабочем столе. А вернитесь. Зовут. Господин Арана. Наутилус. Что хуже Аллена Леона. Но на утро молочный туман. Волны. Волна, смотри, ничего. Только волны. Но главное ветер. Он и есть. Я как топливо употребляю его. Когда ничего не останется для человека. Ни пень, ни заразных новин и ни квадратного метра. Будет 200 рублей и Макдональдс. Будет ветер южных морей. Столкновение слов, всплески фраз и пойдет без галантности, не в стихах и не в прозе нет смысла. Будет ветер, и мой аргонавт, я как топливо, употребляю его. Волны, волна, смотри, ничего, только волны. Говорят о шаге до горизонта, считаем, что сделал его. А если не перемещаться, замерзать в ожидании на одном городе. Что ветер южных морей, пахнущий телом кита и совместного плена. Что мой аргонавт. Ничего, эта вспышка уйдет. Но тебе говорю, кому дышит море. Так что учи наизусть не стихи, а гравюры. Ищи непрерыва.